Пятый канал и Мостелефильм представляют. Мы не ангелы, точно, так уж звезды сошлись. Наше место работы, ежедневная жизнь. Мы стреляем нередко, нам хватает погонь. Мы на службе секретной охраняем закон. Судьбы лихо листаем, старой дружбе верны. Любим или теряем, знаем только лишь мы. Смерти вновь улыбнемся и отправимся в бой, чтобы опять встало солнце над холодной водой. Мы однажды вернемся на покинутый берег, где спокойная жизнь у янтарной волны. Это будет не скоро, только я в это верю. Мы однажды вернемся с неизвестной войны. Мы однажды вернемся на покинутый берег, где спокойная жизнь у янтарной волны. Это будет не скоро, только я в это верю. Мы однажды вернемся с неизвестной войны. С неизвестной войны. С неизвестной войны. Господин, к вам Вахид. Зови и принеси 2 чая. Здравствуй, брат. Что стоишь? Заходи. Я рад тебя видеть, Вахид. Как ты? Как твой бизнес? Слава Всевышнему, все в порядке. Мы сделали хороший товар. И я собираюсь развести его по своим партнерам. Я бы хотел пригласить тебя помочь мне в этом деле. Скажи, пожалуйста, ты еще не забыл русский язык? Конечно, нет, брат. Я там родился, вырос, закончил университет. Слишком много времени прошло. Ничего не бывает слишком. Ровно столько, сколько нужно человеку. Вот теперь нам это пригодится. Я хочу тебя послать в Россию. Пароход с грузом уже находится в пути. Город, в который прибудет груз, называется Приморск. Ты поедешь туда совершенно легально, соберешь своих людей и будешь действовать под официальной крышей. У тебя будут очень надежные документы. Что я должен сделать? Мы будем постоянно присылать тебе товар. Его надо будет менять на реальные деньги, а их вкладывать в акции. Нас интересуют перспективные российские заводы и фабрики. Я сделаю все, как ты захочешь. Это на дорожные расходы. По окончании задания ты получишь свое достойное вознаграждение, которое ты заслуживаешь. Я не подведу тебя. Алло. Это я. Груз прибудет в Приморск. Да, город Приморск. Ты кому звонил, шакал? Сестре. Она болеет. Зачем твоей сестре город Приморск? Меня заставили. Пощадите, господин.
Твоя задача усложнилась. Груз уже давно в пути, и ничего невозможно остановить. Я тебя не подведу. Я в тебя верю. Пойдем. Я скажу, что тебе делать дальше. Хорошо, сейчас разберемся. Что там опять потеряли? Валь, не помнишь, где у нас сухогруз Тасмании из Австралии? На 6-м причале под разгрузкой. Точно. Так и запишем. Ага. Да. Аня, объявляется срочный сбор на точке. Ну, я попробую. Давай. Валь, а я сбегаю на обед? Одна? Без меня? Ну, пожалуйста. И прикроешь меня, как обычно, если я задержусь. Ну, ладно, беги. Спасибо. Что-то случилось? Нас связник вызывает. Что-то очень срочное. Что именно? Я не знаю. Приедем сейчас, все расскажет. Дим, тебя тоже сдернули? Никакой личной жизни с этой работой. Ой, что же у нас все время так срочно-то все? Старший сержант Ковалев, пожалуйста, права и документы на машину. Я что-то нарушил? Или просто ищете кого? Предъявите багажник к осмотру. Да не вопрос. Хорошо. Стой, стой, тебе говорят! О как! Что у вас творится? Отставить, мы его сами догоним. Руки на торпеду, я сказал! Быстро вышел из машины! Вышел из машины! Что? Что такое? Что случилось? Так, что в багажнике? Ничего. Водка? Ну, тесть гонит, а я продаю. Так, проезжайте, проезжайте, проезжайте. Значит так, передай тестю. Еще раз поймаем, получит очень хороший срок. Понял? Хорошо. Давай. Черт, зря только время потратили на этого алкаша. Ты смотри, что творится-то. В городе, по-моему, ФСБшники кого-то или что-то ищут. Так может быть в этом причина такой срочности? Ну, наконец-то. Здорово, Андреевич. Привет. Здорово. Филипп Андреевич, ну и чем это задание такое срочное, что срочнее срочного? Дело не в этом. Дело в том, что я уже полчаса жду. Ну извини, Андреевич, не могли быстрее. Значит так, ребятки. Есть новое задание. По оперативным данным,
В ближайшее время в Россию должны ввести очень крупную партию фальшивых денег. Есть информация, что канал поставки пройдет через Приморск. Задействованы все службы, в том числе и наша группа. Задача найти и ликвидировать этот груз фальшивок. Понятно. Что еще известно? В том-то и дело, что когда и как пройдет контрабанда, неизвестно. Мы только знаем, что эта партия будет очень большая. На 7 миллионов долларов. Ну, в общем, все как всегда. Пойти туда не знаю куда, найти то не знаю что. Здесь нам повезло, мы хотя бы знаем, что искать. Ладно, ребятки, у меня к вам все. Удачи. Спасибо, Андреевич. Ну, с чего начнем? Сначала. Меня Смагина уроет. Ну, если еще не урыл, значит не уроет. Аня, если груз действительно очень большой, то есть вероятность того, что он может пойти через порт, поэтому будь внимательным. Ты готовь камеры, поможешь Ане в порту, ну а я присмотрюсь к приезжим. Все, работаем. Хватит жрать. Хватит, пошли. Шеф идет. Так, пойдемте, ребята. Ну что, в первую очередь отрабатываем все грузы, отправляющиеся из Приморска. Уже досматриваем. Угу. Так, вот, в порту необходимо активизировать всех сотрудников. И в первую очередь таможню, чтобы ни одна мышь не проскочила. Вихров, порт за тобой. Есть. Ребята, не исключена возможность того, что фальшивые деньги уже могли поступить в Приморск. И они уже в обороте. Ну и, конечно, оперативная работа. Поднимаем на уши всех информаторов о любых случаях подозрительных грузов, о гостях нашего города, странных инцидентах. Докладывать мне лично. Всем все ясно, да? Да. Все, вперед, работаем. Окей. Работаем. Кто тебе серенаду еще посвятит? Сутки кряду могу да упаду. Приехали, гостиница. Но это же очень дорого. Крошка, деньги для меня не имеют никакого значения. С вас 350 рублей. Yes, of course. У меня нет сдачи. Ну, извини, других бумажек у меня нет. Держи. Может, в баре разменяете? Кто тебе серенаду еще? Жди меня, крошка. Бутылочку пива, пожалуйста. Какого? А вот этого. Я не могу взять эти деньги. Чего? Они фальшивые. Что ты несешь? Какие фальшивые? Какие фальшивые? А ну дай сюда. Кена! Дай сюда мои Кена! деньги. Охрана! Деньги. Извините, я сейчас. Ну что это за город такой? Нормальные рубли не работают! Спокойно! Они не фальшивые! Они не фальшивые! Нормальные деньги! Не фальшивые! Правую руку! Отпусти, шальма! Больно! Правую руку! Куда? Не знал. Не знал, что она фальшивая. Мне командировочные выдали такими деньгами. А командировочные как получали? Через банк? Да какой там? Бухгалтер выдал. У нее в кассе всегда наличные есть. Ну, мы торгуем стройматериалами там. Опт, розница. Такое дело. Да, войдите. Разрешите? Проверили. Ну что там? В общем,
Фальшивка известная из воронежского дела. Куперу уже полгода как в обращении. Значит, не тот. Получается. Хорошо, иди. Ну не знал, ну честное слово, не знал, что она фальшивая, на вид 1 к 1, ну как натуральная. Подписывайте протокол и акт о добровольной сдаче. И вы свободны. Да-да. 1 к 1. Ну как настоящая. Бухгалтер. Спасибо. До свидания. До свидания. Вахид, перекусить бы, целый день трясемся. Да потерпи. Времени мало, а мы сегодня обязательно должны оказаться в Приморске. Надир, что ты еле едешь? Давай быстрее. Как говорят русские, тише едешь, дальше буду. Ладно, через полчасика поменяйтесь. Привет. Привет. Какие новости? Для новостей пока рано, но есть идея. Тогда излагай. Груз слишком большой. Провести его через границу практически невозможно. Но если мы найдем дырку в таможне, то найдем и груз. Как будем искать? Таможенники наверняка в доле. Без них никак. А уж Николаев, начальник таможни, точно в курсе. Возьму его в разработку, у него наверняка рыльца в пушку. Только за руку пока еще никто не поймал. Как будешь выходить на него? Ну, а что на него выходить? Он давно ко мне клинья подбивает. Будет повод познакомиться поближе. Лады. Но если что, звони. Я тоже займусь контрабандистами, ну и рыбаками. Я почему-то думаю, что товар пойдет в обход таможни. Тоже может быть. А где сейчас звонарь? В порту. Устанавливает камеры наблюдения на грузовом терминале. Отлично. Эй, мужчина! А? Что вы там делаете? Да как что, работаю, а в чем дело? Вы его знаете? Я его здесь никогда не видел. Ну-ка давайте, слезайте. Да слушай, а работать кто будет? Давай, Вы, я сказал, слезай! Ну, как вы думаете? Ну, хорошо. Так вот людям и помогай. Ходят тут всякие разговорчивые. Ну, Стебунов, ну, подстебал. Делать больше им нечего, а? Ну, подстебал. Ну, спустился и что? Так, документы и пропуск в порт. Да нет у меня пропуска. Толян Стебунов попросил заменить его на пару дней. Вот я и заменяю, а с начальством все оговорено. Стебунова знаете? Ну, Стебунова знаю. Вот. Ну, пойдем. Пройдемся с нами. Мужики, да вы чего? Ничего. Пошли. Тоже мне охрана. Делать вам больше нечего. Злодеев бы лучше ловили. Пусть охладится. Анечка, Класс. предлагаю выпить за вас, за вашу красоту. Спасибо. Ну и давай перейдем уже на «ты». Вы знаете, я думаю, что пока еще не время. Но мы обязательно перейдем на «ты». Хорошо. Королева имеет право на маленькие прихоти. За вас. Я вот не могу понять, почему мне так не везет. Почему все самые достойные мужчины уже женаты? Ну, если вы про меня, Анечка, то для вас я абсолютно хруст. И сегодня? Сегодня в особенности. Жена поехала с детьми
по Европам. Я тут недавно домик прикупил в Испании. Да ладно? Да. Так что я совершенно один. Ну, совсем один. Тогда, может быть, я скрашу ваше одиночество? Прозвучало как тост. Давайте за нас. Значит, да? За нас. Спасибо, спасибо всем. Спасибо. Спасибо. Вахид! Вахид? Вы обознались, молодой человек. Вахид, ты чего? Да это же я. Генка. Савельев, помнишь? Ну, политех, лучше всех. Ну, машиностроительный факультет. Я ж тебя помню. Генка, ну, конечно, я тебя Савельев, вспомнил. с параллельного потока. Вспомнил. Ну, пойдем, скажешь, как ты живешь. Пойдем, расскажем. Пойдем. Ну, как ты, Гена? Да. Занесло, как видишь, Приморск. Бизнес свой. Да что рассказывать, ты сам все видел. Своим ВКонтакте напишу, кого сегодня видел. Вот все удивятся. Красивый город у вас. Да. Потому сюда и переехал. Зря ты меня узнал. Гена Савельев. Заходите, Анечка. Только тихо, у нас ужасно бдительные соседи. Хорошо. Ну вот, самое главное в жизни это что? Это чувствовать везде себя как дома. А это твоя квартира? Ну, у меня много квартир, но в этой особый вид из окна. Прямо на море. Смотри сама. Как жалко, что не видно моря. Ничего, с утра посмотришь. Бокалы. Да. Сейчас. Я быстренько. Ну где ты, мой дорогой? Я уже иду. Моя королева не должна скучать. И что, это все? Что у нас на сладкое? На сладкое у нас... Фрукты. Прекрасно. Сейчас сделаем. Но их мыть надо. Я жду тебя, мой милый. Уже домываю. Я жду тебя. Иду. Иду. Ты уже налила? Вот. Хорошо. Можешь, когда хочешь. Я Прошу. всегда могу. За прекрасный вечер. За прекрасных дам. Договорились. Гусары пьют стоя. По-гусарски. Вот так. Замечательно. Скажи, а где у тебя можно припудрить носик? Волны? 10 секунд. Дашь? 10 и не больше. Считай. 10. 9. 8. 7. 6. 5.
4. 3. 2. 1. Я иду искать. Спокойной ночи. Здравия желаю, товарищ майор. Спасибо, что приехал. Я и сам хотел тебя вызвать. Ага, значит, у нас есть о чем поговорить. Угу. Геннадий Павлович, ваша контора задержала одного человека, некто Зубатов. Он нам нужен. Ну а почему он вас так интересует? Хотелось бы обойтись без подробностей. Скажем так, он нам нужен для одного дела. То есть вас привлекли? Куда привлекли? Слушай, ну прекращай. Я же понимаю, что вы работаете по этой теме. И я не прошу, я требую, чтобы всю информацию по фальшивым деньгам докладывали мне лично. Хорошо. С этим понятно. Что с Зубатовым? Да ничего, пойдет завтра домой. Геннадий Павлович, сегодня. Хорошо сегодня. Спасибо, майор. Чё звал? Здорово, Агапыч. Здорово. Агапыч, мне край как надо в море выйти. Нереально. Агапыч, ну ты же мне должен. В ближайшее время забудь. В море никто не пойдет. Во-первых, шторм надвигается. Самое главное, в поселке полно ментов. Что-то ищут или кого-то ждут. Что значит все? Граница на замке? Ну, у нас это как всегда. Рыбаки и контрабандисты отдыхают. Ладно, Агапыч, бывай. Давай. Говори. Нет, английская королева. Подожди. Анечка! Королева моя! О! Да. Завтра моя смена. Ну, подгадай ко второй половине дня. Да, поменьше народу будет. Ну, главное, деньги готовь. Без вопросов. Ну, ты скажи номер контейнера и все. 126, 178. Я запомнил. Могу повторить. 126, 178. Правильно? Ну все. Ну давай, договорились. Пока. Молодец, Петя. Продолжай в том же духе. Ну так что, таксист, до порта подкинешь? Садись, сантехник, подкину. Между прочим, зря смеешься. Я уже кое-что нашел. Что это? Как что? У меня весь грузовой терминал под прицелом, я кругом камер понатыкал. Ну и что это дает? Да ну как что? Ну вот, подозрительное место.
Вот этот контейнер привезли под усиленной охраной. С чего бы это? Ладно, надо проверить. Вот и я о том же. Поехали. Слышь, гастарбайтер, а ты хоть знаешь, как к порту грузовому ехать? А тебя какой? Короткой или длинной дорогой подвезти? Сантехник. Терминал. Все. Аня, давай в буфетик. Нет, Валь, не могу. Это что у тебя такое срочное, я не знаю? Работа, Валя, работа. Ну, все. Ань, а может быть тебе купить что-нибудь? Валя. Да, поняла. Спасибо. Иван, я нашла груз, который таможенники собираются пропустить. По документам это целый контейнер детских книг, распечатанных за рубежом. Ты понял? Книги. Угу. Дань, спасибо, я понял тебя. Что вы здесь делаете? Как что? Государственная фитосанитарная служба карантина растений. Что здесь? Ну, книги. Как книги? Так. А чай, кофе, хлопок где? Так это на терминале Б. Фу, блин, опять заблудился. Ну ладно. А как туда пройти? Это направо туда. Туда. Спасибо. Удачи. Пожалуйста. Филипп Андреевич, это Мельников. Как и договаривались. Сегодня из порта повезут детские книги. Полный контейнер, без досмотра. Номер запиши. Я не понял, что здесь происходит? Вы кто? Капитан ФСБ Вихров. Начальник таможни Николаев. Слушаю вас. Будьте добры, документы в ваших руках. Что-то случилось? Случилось. Я так понимаю, таможенное оформление этих грузов закончилось. Давно уже, да? А в чем дело? Я хочу, чтобы мы открыли вот этот контейнер. Так он уже закрыт и опломбирован. Ребята, давайте открывайте. Ну что, тот самый? Тот самый, сейчас будем вскрывать. Ребята, давайте вскрывать. Какой тот самый? Открывайте, открывайте. Что он делает? Товарищ Николаев, не мешайте нам работать. С вами поговорим мы попозже. Книга для детей. Ну, детская книга, как и заявлено. Нет, что-то здесь не так. А что не так? Так это же издательство Рона Хаббарда. Запрещенная секта в детской книге. Еще секты мне не хватало, а? Оформляйте эту ересь. Угу. Ну что, товарищ Николаев, ну а вами займется служба собственной безопасности. Так я не знал. Но откуда я мог знать про секту? Посмотри скорее, что за контейнер. А что с ним не так? Это я у тебя хочу узнать, что с ним не так. Ух ты! Надо же. Ань, не томи, ну что с ним не так? Это дипломатический груз. Следует из Абана. Дипломатический. Значит, досмотру не подлежит. Идеально. Валь, выручай. Мне сегодня нужно пораньше. А я тебя завтра подменю, а? Пожалуйста. Ладно, беги.
Да я все понимаю. Ну, конечно. Только эта сектантская литература меня вообще не интересует. Ну, конечно, все, давай. Ну что, отойдем? Облом с книгами? Вот только ерничать не надо, а то я могу подумать, что ты мне специально подбросил эту сектантскую литературу для того, чтобы скрыть реальную информацию. Зря ты так. Мои бойцы работают как могут, а твои вообще этот груз пропустили. Да они уже которые сутки на ногах. Слушай, скажи мне честно, ты от меня ничего не скрываешь? Ох, Ген, как же с тобой тяжело работать. Ну ты хоть кому-нибудь доверяешь? Ладно, слушай. Есть информация, но не проверенная. Угу. Мы нашли еще один контейнер, который почему-то очень хорошо охраняется. Интересно? Угу. Очень. Привет. Привет. Ну что, это тот самый контейнер? Быстро они засуетились. Ну и что будем делать? Дим, звони дяде. Да, слушаю. Так. Ага, я понял. Ну давайте в порт и действуйте, как считаете нужным. Все, отбой. Контейнер. Помнишь, о котором я тебе говорил? Угу. Это дипломатический груз из Абана. Они срочно вывозят его из порта. А что, если это не тот контейнер? Но для этого и нужно его осмотреть. Ну ты представляешь, если я его вскрою, а фальшивок там нет. Максимум звезду потеряешь. Мне еще дипломатов не хватало. Гена, только мои смогут досмотреть груз так, что за это никому ничего не будет. Действовать надо прямо сейчас. Хорошо. Но только контролировать это буду я. Первый, я 6-й. Посылка пошла. Встречайте. Действовать будем по обстоятельствам. Опять от себятина. Не от себятина, Дима, а импровизация. Опа, менты. Зря ты так. Лучше б скорость сбавил. Некогда. Звонарь, командир прав. С таким арсеналом нам лучше не останавливаться. Погоню! Отставить погоню! Не понял! Он не остановился на требования. Вот и пусть едет дальше. Ладно, я номера запомнил. Слышишь? Не было его тут. Понял? Или пойдешь в деревню своей палкой махать. Ясно? Ясно. Что делаем? Отставить. Машина на месте. Спасибо коллегам. Ты прикрываешь.
я третий. Они проехали, техника на месте. ФСБ. Геннадий Павлович, пока все по плану. Какой еще план, что ты несешь? Кто бы еще знал этот план? Ну, в общем, они все там, мы здесь. Шатун. Да, товарищ генерал, операция уже идет. Так точно, под мою личную ответственность. Ну, конечно, я понимаю, что будет, но готов понести. Есть. Буду докладывать лично. Буран, я Гроза. Вижу посылку, удаление 200 метров. Как понял? Понял тебя, Гроза. Жду через 200 метров. Все идет хорошо. Пост ГАИ проехали, дорога свободна. Нормально. Да. Слушай, а что если это обманный маневр и фальшивки везут другим путем? А вот мы здесь. Так может я съезжу, посмотрю? Нет, ни в коем случае. Ждем сигнала. Всем ждать команды. Ya valla çıkar kartı ya! Hayvanik lan! Мужики, что за проблема? Нет проблем, дядя. Ну как нет, а это что? Ну нехорошо как-то. Стой, все нормально, не твои проблемы. Руки подними. Значит, не зря старались. Давай сигнал. Блин, я столько бабок в жизни не видел. Дим, не трогай. Да я чего? Прикиньте, если коробками мерить, их здесь... Блин, их здесь немерено. Есть кому посчитать. Все, валим отсюда. Пошли.
Да, хорошо обработали. Ребят, пакуйте. Геннадий Павлович. Да. Темная история. Давай, топай. Вы такое когда-нибудь видели? Да. Сколько фантиков, а? Значит так, Калинин, деньги на экспертизу и все вокруг обыскать. Значит, давай, работай, а я пока начальству доложу. Приехали. Кажется, на сегодня все, отдыхайте. Спасибо, что подвезли. Пока. Пока. Я тоже здесь хочу пройтись. Давай. Пока. Давай. Слышь, командир, в гостиницу подбрось. Опять ты? Но все равно, поехали. Слышь, друг, найди другую тачку, а? Устал я сегодня очень. Это такси едет в парк. Да брось ты. С чего ты устал? Баранку крутить? Или в машине сидеть устал, клиентов поджидая? Ты чего сегодня такого делал? Да так, ничего особенного. А я сегодня 10 тысяч заработал. Десятку? За один день. Ты сколько срубил? По мелочи. Ну, сделай доброе дело, подкинь до гостиницы. Ну, если только доброе дело. Доброе дело. Мы однажды вернемся на покинутый берег, где спокойная жизнь у янтарной волны. Это будет не скоро, только я в это верю. Мы однажды вернемся с неизвестной войны. Мы однажды вернемся на покинутый берег, где спокойная жизнь у янтарной волны. Это будет не скоро, только я в это верю. Мы однажды вернемся с неизвестной войны.